Замена датчика низкого уровня теплоносителя. Снимите защитную крышку в верхней панели котла. Отсоедините разъем датчика. Выкрутите датчик низкого уровня теплоносителя при помощи гаечного ключа, вращая его против часовой стрелки. Обмотайте датчик уплотнительной лентой и закрепите на место при помощи гаечного ключа, повернув по часовой стрелке. Подсоедините разъем датчика. Закрепите защитную крышку винтами.